Это будет первое Рождество без папы, а мы все еще не обсуждали планы. Мы тоже хотели поговорить об этом. Мы собирались поехать в Санта-Фе. Мам? Гавайи. Жаль, что все сами по себе, это тяжело. Сфокусируйся на том, что у тебя есть. В это Рождество будет гореть ж... Я не хочу думать об отце и встретить праздники в одиночестве. Это все неправильно. Я хочу, чтобы мы все были вместе и провели самое митчевское Рождество. Хорошо, так и поступим. Почему ты раньше ничего не сказала? Я не понимала, как много это для меня значит. Я все подготовлю. Празднуем Рождество или мы грабим казино? Мне нужно украсить весь дом к кануну Рождества. Как же это круто! Подскажи, сколько леденцов она уже успела съесть? Оказалось, что организовать идеальное мическое Рождество труднее, чем я думала. Убирайтесь с моей кухни! Пошли вон! Я хотела пожелать тебе счастливого Рождества. Тяжело, когда не можешь отпустить свои воспоминания. Сегодня все будет замечательно. Как я могу тебе помочь? Знаешь, что бы мне помогло? Не могу представить, где еще я хотела бы быть. Еще один год войдет в историю. И все будет только лучше. Я знаю это.